Ее унизили перед всем залом, за старые кроссовки, за выцветшие полотенца, за спокойствие в глазах среди моря спортсменок, усыпанных логотипами. Не туда попала, милая. Это соревнование, а не фермерский рынок. Она сюда пришла тягать веса или пол мыть. Пусть выступает последний, всем нужен повод посмеяться перед уходом. 3 года назад эти же люди помогли утянуть ее на дно, подсыпав ей допинг. Тогда блины на штанге росли все выше, пока она не подняла вес, от которого зал онемел. Gravity Prime, сверкающие сталью и стеклом стены зала сияли под июньским солнцем Лос-Анджелеса, 2025 год. Этот 10-миллионный храм силы площадью в 50 тысяч квадратных футов принимал лучших из лучших, селебрити-тренеров, элитных коучей, богачей. Сегодня здесь проходил Strength Queen Challenge, женский турнир по становой тяге. Главный приз – контракт амбассадора бренда, общенациональная пиар-компания и годовая спонсорская поддержка. В воздухе гремели амбиции, грохотали штанги, 200 зрителей, включая спортивных магнатов и тренеров, делали ставки. Фавориткой считалась Ванесса Рэй, 27 лет, топ-5 бодибилдерша страны и владелица фитнес-империи. Ее неоновая экипировка и бутылка с бриллиантами кричали о победе. В стороне молча стояла Клэр Морган, 29 лет. Одетая в простую черную форму за $20 из секонда, с поношенными кроссовками и выцветшим полотенцем на шее, она была как тень среди брендированной яркости. Ее лицо с высокими скулами и ореховыми глазами хранило молчаливую решимость. Клэр родилась в сельском Орегоне, в семье автомеханика, погибшего, когда ей было 10. Она поднималась из нищеты, с юности таскала тюки сена, чтобы развить силу. К 22 годам стала восходящей звездой становой тяги. Но в 2022 году – скандал. После выступления в Денвере ее допинг-проба показала запрещенные препараты. Именно Ванесса дала ей ту бутылку воды. Пока Клэр протестовала, ее заглушали свистом. Спонсоры сбежали. Друзья исчезли. Имя стало посмешищем. С тех пор она тренировалась одна, работая кладовщицей за $25,000 в год, чтобы финансировать возвращение. Сегодня ее пригласили по анонимному письму, шанс снова выступить. Зрители чувствовали напряжение, глядя на ее спокойствие. Гнев закипал. Как можно так унижать? Клэр вспоминала Денвер, как Ванесса с улыбкой дала ту воду. Тогда она потеряла все. Сегодня ее шанс все вернуть. Но ее молчание – не знак поражения. Это сила, выкованная в предательстве. Злость публики нарастала. Ванесса подошла, ее неоновый костюм вспыхивал. Дочь владельца фитнес-сети на $500 миллионов, ее путь был вымощен деньгами. «Ты что здесь делаешь?» Весы на рынке сломались. Тренер знаменитость Дерек Холт, 34 года, в майке Under Armour, засмеялся. «Тебе на курс для новичков. Тут элита». Смех раздался как яд. Клэр лишь поправила полотенце. Ее взгляд — стальной. Ванесса усмехалась, но внутри ее трясло, ведь даже в тряпье Клэр угрожала ее украденной короне. У зоны восстановления стояли бывшие товарищи Клэр по команде, теперь клиенты Gravity Prime. «Позор!» — фыркнула Дженна Халд, 28 лет. Она обвинила нас в допинге и втоптала команду в грязь. «Скорее всего, теперь только пакеты с продуктами тягает», — засмеялся Брайс Кейн, 30 лет. Толпа соглашалась. «Клэр, ты пятно на нашем спорте!» — крикнула Дженна. Этот крик разорвал тишину, как кнут. Эхо прошлого. Предательство. Боль. Клэр стояла, вспоминая, как они раньше поднимали штангу вместе. Но теперь она одна. Ее ореховые глаза оставались непоколебимыми, а молчание —
крепостью против предательства. Взгляд Ванессы на Дженну, безмолвная команда, усилил атаку. Это была не конкуренция, а публичная казнь. Ярость зрителей вскипела, их сердца разрывались от личной несправедливости. Их гнев — вулкан против подлости бывших товарищей. У Сокобара группа спонсоров от фитнес-брендов обратила свое влияние в оружие. Их дорогие пиджаки и золотые часы сверкали. «Она обманщица», — прошипел Гевин Холл, 42-го года, вице-президент бренда спортивного питания. Запрещенная за допинг. А теперь снова пришла нас облапошить. Его коллега, маркетолог Карла Вайс, 37 лет, рассмеялась. «Ты посмотри на ее кроссовки, она что, из канавы их достала?» Их слова, подпитанные шепотом Ванессы, прорезали гул зала, как лезвие. Зрители согласно кивали, поднимая энергетики в насмешке. «Клэр, может, тебе стоит поднимать пакеты из супермаркета?» — крикнул Гевин. Толпа разразилась хохотом. Оскорбление хлестнуло ее по лицу. Те самые спонсоры, что отвернулись от нее 3 года назад, теперь добивали ее публично. Клэр встретилась взглядом с Гевином. Ее ореховые глаза были спокойны. Она поправила полотенце, как знак чести. Ее молчание было вызовом. В памяти всплыло склад, ящики, пот, мечты. Улыбка Ванессы расползлась шире. Жестом руки она подала знак спонсорам усиливать давление. Ее план — уничтожить Клэр на глазах у всех. Зрители были в ярости. Их сердца разрывались от корпоративной жестокости. Их гнев — буря против бессердечных брендов. У пресс-зоны группа фитнес-журналистов превратила блокноты в оружие. Их бейджи и дизайнерские очки сверкали. «Она никто», — прошипела Рэйчел Лоу, 35 лет, репортер журнала «Фитнес Елите». Ее рекорд в 130 килограммов, фальшивка на допинге. Ее коллега, колумнист Эван Прайс, 32 года, хмыкнул. Она пришла не за штангами, а за жалостью. Их слова, пропитанные ложью Ванессы, пронзали воздух. Зрители перешептывались. Она — фальшивка. «Клэр, ты сюда пришла тягать или рассказ писать?» — крикнула Рэйчел. Зал пресс-зоны взорвался. Оскорбление резануло, как нож. Клэр вспомнила свою старую квартиру. Как читала статью Рэйчел, слезы капали на бумагу. Она поправила полотенце. Молчание — ее щит. Но яд журналистов — это буря. Кивок Ванессы Рэйчел усилил поток насмешек. Ее контроль был абсолютным. Зрители были в ярости. Их сердца разбивались при виде этой публичной казни. Их гнев — ураган против клеветы прессы. Возле кардиозоны группа фитнес-блогеров устроила публичную порку. Их леггинсы с логотипами и кроссовки за $200 сверкали. «Она никто», — прошипела Лая Ванс, 26 лет, фитнес-звезда YouTube с 2 миллионами подписчиков. «Это полотенце. Она что, из мусорки его достала?» Ее друг, тренер Тоа Грант, 29 лет, засмеялся. «Наверное, пришла зеркало вытирать». Их слова, подпитанные ложью Ванессы об Ане Клэр, снова пронзили воздух. Зрители согласно кивали, поднимая протеиновые шейки в насмешке. «Клэр, ты сама сшила этот костюм из простыни!» — крикнула Лая. Зал разразился смехом. Оскорбление ударило снова. Клэр вспомнила свой старый спортзал. Как партнеры отвернулись от нее после скандала. Она стояла, ее молчание было броней. Но презрение блогеров было ураганом. Ярость зрителей бурлила. Их сердца разрывались от безжалостного позора. Их гнев — вулкан против злобы инфлюенсеров.
Богатейшие клиенты Gravity Prime собрались у ковриков для растяжки и превратили свое привилегированное положение в публичную порку. Их дизайнерские майки и леггинсы по $300 сверкали. Она – мошенница, прошипела Натали Брукс, 30 лет, и специалистка из техносферы, тренировавшаяся с Ванессой. Ее голос капал ядом. Ее так называемый рекорд – подделка на стероидах. Ее друг, наследник хедж-фонда по имени Оуэн Тейт, 28 лет, усмехнулся. Она пришла опозориться в одежде из секонда. Их слова, насквозь пропитанные ложью Ванессы, разрезали гул зала. Зрители перешептывались. «Позорище! Клэр, ты сюда пришла тягать или выпрашивать абонемент?» — крикнула Натали. Зал загудел, как пламя над сухой травой. Оскорбление ударило, как лезвие. В памяти Клэр всплыли воспоминания, как ее выгоняли из прежнего зала. Клэр шагнула вперед. Каждый шаг в ее старых кроссовках был намеренным. Она потянулась, идеальная техника. Безмолвный ответ презрению. В голове — образы гаража, где она тренировалась одна. Ее решимость, клятва, подняться. Кивок Ванессы Натали дал отмашку на новую волну насмешек. Ее контроль был тотален. Гнев публики вскипел. Их сердца разбивались от этого высокомерного насилия. Их ярость — буря против злобы элиты. На VIP-балконе группа гостей превратила свое богатство в еще одну волну насмешек. Их костюмы от кутюр и запонки из бриллиантов сверкали. «Ей здесь не место», — фыркнул Виктор Лэнг, 40 лет, инвестор фитнес-бренда. «Кладовщица в нашем зале. Жалко». Его союзница, светская львица Элис Карвер, 33-го года, рассмеялась. Ее полотенце, будто из приюта для бездомных. Их слова, подпитанные шепотом Ванессы, пронеслись сквозь толпу. Зрители усмехались, поднимая энергетики. «Клэр, ты не тягаешь. Ты вторглась!» — крикнул Виктор. Балкон взорвался. Это было, как удар гильотины. Клэр вспомнила свой склад, как поднимала ящики под мигающими лампами. Теперь она стояла прямо. Ее молчание — маяк. Но презрение VIP-гостей — прилив, что едва не сбил ее с ног. Улыбка Ванессы, тост в сторону Виктора, как печать, она контролирует это шоу. Публика взорвалась гневом. Их сердца стучали от ярости перед лицом этого насилия. У тяжелой платформы группа тренеров Gravity Prime превратила свой авторитет в нападение. Их фирменные поло и умные часы блестели. Она, посмешище, прошипел Марк Тейт, 38 лет, национальный тренер с олимпийскими регалиями. Была поймана на допинге. Ей здесь не место. Его коллега, тренер София Клен, 32 года, добавила ядом. Заплачет, прежде чем вообще подойдет к штанге. Их слова, подогретые слухами Ванессы, пронесли шепот через толпу. Позор. Клэр Морган-Швабра, давай, посмотрим, как быстро штанга тебя задавит, крикнул Маркус. Платформа взорвалась от смеха. Это звучало, как гильотина. В памяти Клэр всплыли слушания по допингу. Ее голос был проигнорирован. Ее глаза слегка дрогнули, но она осталась стоять. Молчание — ее щит. Презрение тренеров — это была буря. Ярость публики вспыхнула. Их сердца разрывались от профессионального предательства. Их ярость — шторм против подлости тренеров. Даже персонал зала превратился в палачей. Их поло Gravity Prime и планшеты сверкали. Она — никто, прошипела Райли Дан, 24-го года, координатор сцены. Думает, сможет тягаться с Ванессой в этих лохмотьях. Ее коллега, техник Джасперли, 27 лет, рассмеялся. «Добавим свет, пусть все увидят»,
как она облажается. Их слова, вдохновленные закулисным шепотом Ванессы, пронеслись через толпу. «Клэр, ты не тягаешь. Ты разминка перед шоу!» — крикнула Райли. Толпа хохотала. Гильотина над ее спокойствием. Клэр присела, затянула шнурки. Каждое движение — осознанное. Вспомнила голос отца в гараже. «Докажи им все своими руками». Улыбка Ванессы — сигнал Райли. Финальный акт. Ее злоба — как шторм. Гнев публики взорвался. Их сердца колотились. Это было предательство. Постановка. Публичная казнь. Неоновая экипировка Ванессы сияла, словно маяк злобы. «Дамы и господа!» Громко объявила она, держа в руках насмешливый сертификат, на котором было написано «Клэр Морган, главный неудачник». Женщина, которая обманула и все равно проиграла. Ее голос, усиленный колонками спортзала, разнесся по залу, вызывая смех. Спортивные сумки качались на плечах зрителей. Союзница Ванессы, тренер Тесса Блейк, 29 лет, крикнула: «Клэр, иди забери свой приз». Толпа взорвалась. Оскорбление хлестнуло по спокойствию Клэр, вновь оживив жгучую боль от ее дисквалификации в 2022 году. В голове всплыли сцены слушаний по допингу, улыбка Ванессы, пока рушилась ее карьера. Клэр стояла твердо. Ее ореховые глаза пылали. Молчание стало сияющей формой сопротивления, которая вывела Ванессу из равновесия. Улыбка Ванессы дрогнула, ее контроль ослаб, но она продолжила. Она бросила сертификат к ногам Клэр. Ярость зрителей усилилась. Их сердца разбивались от этой садистской постановки. Их гнев — вулкан против злобы Ванессы. Организаторы, во главе с генеральным директором Gravity Prime, Итаном Коулом, 45 лет, бывшим бодибилдером, ныне магнатом, поставили Клэр в конец списка. Их решение — жестокий финал. «Давайте завершим шоу чем-нибудь веселым», — усмехнулся Итан, его ролех сверкал на запястье. Зрители посмеивались, собирая сумки. Победа Ванессы казалась гарантированной. Это было частью ее закулисного давления. Она настояла, чтобы Клэр была унижена напоследок. Клэр вспомнила отца, его мозолистые руки и слова. «Сила у тебя в костях, а не в их словах». Она поправила кроссовки. Молчание — ее крепость. Но план организаторов — это был ураган. Ярость публики взорвалась. Их сердца стучали от боли за Клэр. Их гнев — ураган против высокомерия устроителей. Ободренная смехом толпы, Ванесса подошла ближе к зоне разминки. Ее неоновая форма — сияющее зло. «Ты жалкая», — прошипела она, голос едва слышный, но ядовитый, только для Клэр. «Ты думаешь, что можешь вернуться после того, как я тебя похоронила? Ты — никто. Жалкая допингистка». Ее слова — точное эхо предательства 2022 года. Они пронзили зал, полный грохота железа. Зрители напряглись, почувствовав назревающую драму. Ванесса взмахнула волосами, ее бутылка, инкрустированная бриллиантами, сверкнула под светом. «Клэр, может, сэкономишь нам время и уйдешь прямо сейчас?» — крикнула она. Толпа взорвалась от хохота. Оскорбление хлестнуло по руке Клэр. Всплыла боль изгнания. Клэр встретила ее взгляд. Ее ореховые глаза пылали. Она медленно обмакнула руки в магнезию. Каждое движение — молчаливая клятва мести. В памяти всплела та ночь, когда пришел результат теста. Ее мир рухнул. Улыбка Ванессы в тени. Улыбка Ванессы снова дрогнула. Ее контроль ослаб под взглядом Клэр. Но она продолжила. Этот спектакль — ее месть. Толпа дрожала от гнева. Сердца зрителей разбивались.
Это было личное и жестокое. Группа участниц, ожидающих в зоне разминки, превратила свои силы в оружие. Их браслеты и энергетики сверкали. Она, никто, прошипела Кайла Адан, 26 лет, чемпионка регионального уровня. Ее возвращение – шутка. Под штангой она сломается. Ее союзница, культуристка Мия Венс, 27 лет, рассмеялась. Ты посмотри на ее обувь. Она не тянет, она дремлет. Их слова, подпитанные слухами Ванессы, пронзили зал. Зрители хихикали. Протеины взлетели в насмешке. «Клэр, ты не соперница. Ты — предупреждение!» — крикнула Кайла. Зона разминки взорвалась. Это было, как гильотина. Клэр вспомнила гараж. Тренировки в одиночестве. Ее решимость, клятва выстоять. Она стояла, не шелохнувшись. Молчание — ее крепость. Но насмешки соперниц — буря. Кивок Ванессы Кайли запустил волну. Злоба была абсолютной. Гнев публики нарастал. Сердца трещали от ужаса. Сердца зрителей разбивались от этого предательства на спортивной арене. Их ярость — буря против злобы соперников. Группа болельщиков у трибун, подогретая насмешливой атмосферой зала, превратила свои крики в жестокий скандирующий хор. Их брендовые кепки и спортивные сумки раскачивались в такт. «Швабра! Тряпка! Швабра! Тряпка!» Орали они. Во главе стояла фитнес-блогерша Тесса Рид, 31 год, ее голос гремел. «Возвращайся в свой склад, Клэр». Ее союзник, завсегдатай зала Леа Венс, 29 лет, захохотал. Уронит штангу, прежде чем вообще поднимет ее. Их кричалки, вдохновленные язвительными уколами Ванессы, эхом разносились по залу. Все больше голосов вливались в эту душную волну. «Клэр, ты — анекдот этого турнира!» — крикнула Тесса. Трибуны взорвались. Насмешка звучала, как гильотина. Клэр стояла у края помоста. Полотенце было наброшено на плечи. Она подняла подбородок. Ее молчание — сияющее сопротивление. Несколько голосов замолкли. В памяти всплыло: квартира, соседи стучат по стенам, а она тянет железо. Ее решимость — клятва выстоять. Кивок Ванессы в сторону Тессы усилил насмешки. Ее злоба — абсолютно. Ярость публики взорвалась. Их сердца разбивались от этого массового унижения. Их гнев — буря против злобы толпы. Соревнование началось. Помост стал сценой силы. Участницы поднимали 60, 80, 100 килограммов. Каждый вес, как гром. Ванесса вышла, ее техника безупречна. С триумфом подняла 120 килограммов. Богиня силы. Объявил Итан, зал взревел. Ее победа казалась предрешенной. Настала очередь Клэр. Зал захохотал. Зрители подталкивали друг друга, предвкушая провал. Организаторы уже двинулись, чтобы вывести ее. Их руки поднялись. Пока не вышла доктор Элен Харпер, 50 лет, судья Международной федерации пауэрлифтинга. Ее серый пиджак был острым, голос — спокойным. Родом из академической семьи в Чикаго, Элен всю карьеру боролась за справедливость в спорте. Она разоблачала допинг-фальсификации. «Она имеет полное право выступать», — сказала Элен, встречаясь взглядом с Итаном. 3 года назад я была единственной, кто верил в ее невиновность. Сегодня я здесь, чтобы увидеть ее искупление. Зал затих. Зрители переглядывались. Клэр ступила на помост. Ее молчание — сияющий трон. Сердце публики взмыли. Ярость сменилась предвкушением. Слова Элен развеяли презрение организаторов. Клэр ничего не сказала. Она подошла к штанге,
ее кроссовки скользнули по полу. Она начала добавлять блины. 20, 40, 60, 80, 100, 120. 140 килограммов. Зал замер. Грохот блинов, как клятва. «Не может быть», — пробормотала Ванесса. Ее уверенность пошатнулась. В памяти всплыл тот самый турнир в Денвере. Пробирка, которую она подбросила в бутылку Клэр. Предательство, которое она считала давно похороненным. Клэр взялась за гриф. Ее руки в магнезии. Ореховые глаза горели. Она выпрямила спину. Ноги включились. Вес пошел вверх, чисто, мощно, без ошибки. Металл застонал. Пол задрожал. Она зафиксировала вес. Дыхание ровное. Она опустила гриф. Штанга глухо ударилась об пол. Тишина была абсолютной. Зрители застыли. Рты раскрыты. Ролев Итана будто померк. Его ухмылка — воспоминание. Сердца публики грохотали. Ярость растаяла в благоговении. Клэр — королева. Ее выцветшие полотенце — сияющий скипетр. Когда Клэр завершила подъем 140 килограммов, Элен Харпер вышла вперед, ее голос был четким. Она описала технику Клэр: хват, стойку, взрывную силу. «Учебник по идеалу», — сказала она. Толпа зашепталась. Зрители наклонились вперед, глядя на повтор на экране. Ее спина прямая. Ноги, как поршни. Грохот металла и вибрация пола были доказательством. Это мастерство, закаленное в гараже, без тренера и без камер. Зрители, которые еще недавно смеялись, теперь смотрели с благоговением. Их спортивные сумки замерли, как и сияние ролех на запястье Итана Коула. Его ухмылка стала лишь воспоминанием. В отражении Элен — дисциплина Клэр. Годы одиночных тренировок стали ее наградой. Начались аплодисменты, сначала медленные, затем все громче, переходящие в восторг. Талант Клэр заставил замолчать весь зал. Неоновая экипировка Ванессы потускнела. Ее уверенность — прах. Она смотрела в лицо мастерству Клэр, которому нельзя было противостоять. Сердца зрителей воспарили. Их ярость превратилась в восторг. Умение Клэр и поддержка Элен короновали ее королевой. Ее простая спортивная форма стала сияющим троном. Элен сделала шаг вперед. Ее голос прорезал тишину. «Посмотрите на экран». На LED-экране съемка из Денвера, 2022. Ванесса за сценой подсыпает ампулу в бутылку Клэр. Движение ловкое, но очевидное. «Ради денег. Ради славы», — сказала Элен, ее голос — сталь. Она разрушила целую жизнь. Толпа ахнула. Зрители обернулись к Ванессе. Ее лицо побледнело. Неоновая форма повисла мертво. В памяти у нее всплыл спонсорский контракт на $50,000, полученный сразу после бана Клэр. Слава, построенная на лжи, рассыпалась в пыль. Клэр вспоминала слушания, свои мольбы, которые никто не услышал. Только тихий кивок Элен в составе комиссии — единственная поддержка. Атмосфера в зале изменилась. Шепот, смех исчезли. Итан пробормотал: «Мы не знали». Его авторитет рассыпался. Толпа взревела. Ярость превратилась в торжество. Правда заставила зал замереть. Молчание Клэр стало сияющей короной. Элен снова указала на экран. Новая съемка. Гевин Холт получает $20,000 от команды Ванессы, чтобы проигнорировать апелляцию Клэр. «Они заставили ее замолчать», — произнесла Элен, ее голос — ледяной металл. Зал ахнул. Спонсоры заерзали. Пиджак Гевина обвис. Его должность вице-президента — мираж. Охрана предъявила документ. Контракты его бренда спортивного питания аннулированы.
Его империя — пепел. Часы Карлы Вайс потускнели. Ее должность в маркетинге отозвана. «Мы доверяли Ванессе», — пробормотала она, голос срывался. Воспоминания об ее карьере, построенной на падении Клэр, теперь рухнули. В отражении Элен — гаражные тренировки Клэр. Ее решимость стала маяком справедливости. Зрители отвернулись от Гевина. Напитки опустились. Его насмешки забыты. Сердце зала вновь воспарили. Их ярость сменилась гордостью. Правда Элен и триумф Клэр заглушили все. Элен указала на экран. 2022 год. Письмо от Дженны Халт к Ванессе. «Мы отвернемся от Клэр ради спонсорского контракта». «Они предали свою напарницу», — сказала Элен. Ее голос — как клинок. Толпа ахнула. Зрители обернулись к Дженна. Ее худи обвисла. Карьера пауэрлифтера — мираж. Охрана предъявила документы, ее контракты аннулированы. Наследие — пепел. Протеиновый батончик Брайса Кейна выпал из рук. Его репутация разрушена. «Мы не знали», — прошептал он. В голове всплыло Денвер, как он когда-то болел за Клэр. Теперь стыд. В отражении Элен подъем Клэр на 140 килограммов. Ее талант — опровержение всей лжи. Справедливость восторжествовала. На экране фотография старой команды Клэр. Ее улыбка, стертая предательством. Теперь триумф, которому невозможно противостоять. Толпа ликовала. Гнев стал гордостью. Правда Элен. Талант Клэр. Их союз стал вечной короной. Выцветшие полотенца, сияющий скипетр. Гравити Прайм содрогнулся. Смена власти. Сейсмический сдвиг. Элен вручила Клэр золотой трофей. Ее руки были тверды. Итан подошел. Голос дрожал. «Клэр, мы просим прощения. Мы были неправы». Совет организаторов, под давлением доказательств Элен, лишил Ванессу всех титулов. Контракт амбассадора аннулирован. Спонсоры расторгли все сделки. Бутылка Ванессы с бриллиантами упала на пол. Ее союзники замолкли. А она прошептала. Неоновая экипировка Ванессы потускнела. Ее лицо побледнело. Охрана предъявила документ. Семейная сеть спортзалов Ванессы потеряла $15 миллионов в спонсорских контрактах. Ее наследие — прав. Бутылка с бриллиантами покатилась по полу. Союзники молчали, а Ванесса прошептала. «Я должна была выиграть». Ее разум метался. Все ее возвышение было построено на падении Клэр и теперь обрушилось. В отражении Элен — молчание Клэр. Ее сила — отражение борьбы Элен за справедливость. Вердикт был окончательно вынесен. На экране снова заиграла запись. Подъем Клэр на 140 килограммов, ее форма идеальна. Ее победа вечна. Зал взревел. Ярость превратилась в гордость. Достоинство Клэр и правда Элен сделали ее королевой. Ее выцветшие полотенца — сияющий скипетр. Элен показала финансовый отчет 2022 года. Инвестиционная компания Виктора Лэнга финансировала допинг-схему Ванессы ради прибыли. «Они покрывали ее», — сказала Элен, голос как сталь. Зал ахнул. Взгляды обратились к Виктору, его костюм смялся, статус инвестора исчез. Охрана предъявила документ. Фитнес-портфель его фонда обрушен, его империя — пепел. Светские мероприятия Элис Карвер были бойкотированы, запонки потускнели. «Мы не знали», — прошептала она. В памяти у нее всплыла роскошная жизнь, теперь разрушенная правдой Клэр. В отражении Элен — подъем Клэр. 140 килограммов — доказательство ее стойкости. Фото склада, где тренировалась Клэр, вспыхнуло на экране. Ее талант —
неоспорим. Зал снова взревел. Ярость обернулась гордостью. Мастерство Клэр и доказательства Элен возвели ее в королеву. Элен вышла в центр помоста, в руках письмо от Международной федерации пауэрлифтинга. Официально восстановлен рекорд Клэр 2022 года и пожизненная дисквалификация для Ванессы. Клэр Морган, наша чемпионка. Торжественно объявила Элен. Зал встал. Аплодисменты. Итан Кол объявил о гранте в $100,000 для книжного магазина Клэр. Его CEO-роль – смиренная. Охрана вручила почетную табличку. Клэр – амбассадор королевы силы. Ее имя выбито золотом. Зрители, которые раньше кричали «тряпка», опустили головы. Их насмешки забыты. В отражении – уроки ее отца. Гараж. Подъемы в одиночестве. На экране – Клэр с поднятыми 140 килограммов. Ее ореховые глаза пылают. Ее наследие – вечность. Зал ревел. Ярость сменилась восторгом. Правда Элен и сила Клэр возвели ее в королеву. Ее простая форма – сияющий трон. Элен представила прокламацию от Федерации. Клэр – глобальный амбассадор за чистый спорт. Ее талант дал новое определение силе, сказала Элен. Зал аплодировал стоя. Итан Кол объявил о стипендии в $200,000 в честь Клэр для малообеспеченных спортсменов. Охрана вручила золотую медаль с гравировкой. Подъем Клэр – 140 килограммов. Ее имя – вечность. Зрители, что раньше издевались, молчали. Их презрение – история. На экране – Клэр в книжном магазине с детьми. Ее сила – маяк. Ее влияние – глобальное. Неоновая форма Ванессы исчезла в темноте. Ее империя – прав. Талант Клэр – корона. Сердца зала взлетели. Ярость сменилась восторгом. Ее простая форма – сияющий трон. Конец турнира королевы силы. Сталевые стены Gravity Prime теперь хранят историю триумфа Клэр. Роль Итана Коула пересматривается советом. Ролех потускнел. Семья Ванессы потеряла еще $10 миллионов в спонсорских контрактах. Ее имя стерто из истории фитнеса. Книжный магазин Клэр, созданный для помощи детям, получил грант от Федерации Элен. Ее наследие растет. Зал опустел. Зрители вышли в тишине. Их спортивные сумки казались тяжелыми. А Клэр шла вперед. Ее кроссовки скользили по полу. Сердце, как пламя. Решимость, выкована предательством и закалена в одиночестве. Теперь трофей – символ позвоночника, который не согнулся. Сердца публики гремели. Ярость превратилась в благоговение. Правда Клэр и искупление Элен сделали ее вечной. Ее форма – сияющий трон. Они смеялись, как будто ее не существовало. А потом наблюдали, как она подняла то, чего им не было по силам даже коснуться. Без речей о мести. Без драмы. Только сила. Та, которую не купишь хештегами.